серьезно не делаешь? Я танчаю. Почему? Ну, вроде да. А ты разве не умер? Нет, я убежал еще. Ну, интересная ситуация. А что случилось? Пойдем вниз, расскажем. Ничего. Оба-на. Это А кто? это что за пассажир? Это кто? Это, по-моему, наш молодой человек. Ну-ка, пойдем. Кэш приз. А ты что-то делаешь? О, ребята, так а я здесь маленько загорал, вы не против, надеюсь? А почему вы должны быть против? Ну, не знаю, может быть против. Нет, никакой новой информации. Ну все, тогда... Виталя? Да как ты живой, Привет. что ли? Живой. Да. Можно тебе поцеловать? Виталя, смотрите, почему он живой? А он антенну чинил, оказывается. Я антенны починил. А я не знал их. Что-то голова болит маленько только вот здесь. Стойте. Раз Виталя жив, получается хуй нарыло 2 по 5, 2 в уме, 2 шага на север, и получается того. Получается того, может и пахан жив, ты понимаешь это? Информация должна быть 98,9%. Кто это? Я перебью. А Не что с важно. паханом-то? А, его же убили, его убили. Давайте, короче, Проверим эту проверим информацию. эту информацию. Давайте, только так, в путь. Выдвигаемся. Стойте, стойте, я знаю, так мы долго будем идти. Может, сядем на мой мотоцикл? Идея 100%. Только нас 4, а мотоцикле вместо 3. Неважно, гаишников сегодня нет. Слишком дорого этот мотоцикл. Маловато для мотоцикла, не кажется? Особенно Вот это тема. Вот это уже, Вот это уже тема. забойная дурь. Вот это уже тема. Вот. Что он делает? Ну мотоцикл же у меня. Я понял. Садитесь. Садимся. Я вот здесь уже помню. Вы сзади будете. Дернули? Да. Поехали. Яйца мне Лижешь ты. За это я прощу тебя. Все, Я все сказал. Мы все сказали. Мне хорошо вообще. Ну. Так. А вон и пахан, кажется. А вот и пахан отдыхает. Паша? Ты чем занимаешься? Павел. Паша? А что ты тут не мертвый? Я же пошутил. А как ты выжил? Мы же видели, как ты остался не в живых точно. Так, а вы не видели, как я вот так улыбался? Так? Можно вспомнить. Ну-ка. Расскажи. Он специально это делал? Походу. Ты нас испугал, дурак. Мне пофиг. Я вот когда вот падал, я специально подал знак, чтобы типа я сдох, но не сдох. Вы должны были понять, чтобы спасться от этого чувака Урода. в кетчупе. Это кто? Озвучку мы ему конкретную устроим. Он даже не поймет, какая его мать родила, то ли егошня, то ли не егошня. Выходим. Нам нужен спец. Я знаю. Нет, я не знаю. Нам бы найти человека, который бы нам помог. Суть дела не в этом. Давайте, ну слушайте, мы маленько, да, подустали, согласитесь? Да. Все. Вот ты подустал? Очень. А ты и вы? Мы, ты И и мы, я, и да? ты, и вы все устали. Не знаю, я 3 часа в позе лотоса сидел, не устал. Может быть, чинил, заебался. может быть тогда переебем по портвейну? Портвишка? В стояк? А Ну, есть? Бахнем венца, В как стояке, говорится. в стояке. М? По-любому. Чисто. Это вот портвейн, это Я не знаю, что водка. это. Рок, спорт, рок-спорт. А так? Не, это вот Pussy это чё? Pistol. Сидиган. Типа хуй? Сиди пистол. Pussy А вот это Да. яйца. Хуй, Яйца. всё. Яйца. Хуй, Яйца. яйца. Думаю, надо пойти выпить портвейна Венца. для Портвишку. клинца. Выезжаем. Выезжаем. Прямиком в стояк. Ты состоишь в секте, нет? Ты просто в позе лотоса сидел уже 3 часа. Мне кажется, ты состоишь в секте, пидорас. Нет, я просто... А ты докажи это. Йода, мастер. Ты никогда не занимался йогой. Ты докажи. Докажи. Спокойно, нет потасовка.
Я потерял ствол. Подожди, ты он потерял свой загорает, котелок. Минута? А ты что, портвейн пил? Нет, пока еще. Ты пил портвейн? Сейчас выпьем портвейна, и ты не упадешь никогда. Да я на мотоцикле, мне нельзя пить, ребят. Ну ладно, одну можно. Правда? Правда или действие? Ну что, пацаны, можем по стопочке портвишка, да выдвинемся в путь, и будет все нормально. Очень За здравие. согласен. Вот Давай, давай, полетели. Отличная Бать. идея. Пьем! Ой-ой-ой. Заебися! Ой, одеколон нормальный такой, да? 4,50 и мы в умате. Ебать, блядь. А Обалдеть. у вас есть что-нибудь по Просто коксу? замечательно. По коксу? Все-таки мы развеселились. Чувствую я, он говорит дельную мысль. Давай. Давай, Мы поехали. слишком сильно развеселились, вам так не кажется? Все-таки у нас проблема есть, да, небольшая? У нас все-таки за нами преследует монстр. Монстр? А ты кто? Кто это? Кто? Я охотник на монстров. А ты как тут появился, слышь, мадама? Я за вами следил. Почему не помог раньше? Стой, зайди в стояк, поговорим. Да. Отбей. Вы не трогайте его долго, блядь, только он долбоёб. Нормально? Ты кто? Тебя как зовут? Арнольд. Арнольд? Арнольд? Тихо. Спокойно, Арнольд. Разминка. Чё? То есть, хватит. Я Арнольд. И чё? И чем ты можешь нам помочь, Арнольд? Я могу вам помочь убить вашего монстра. Я слышал ваши истории. А что ты с ним еще можете? Я могу его ухуярить. Вот это Ты да. можешь убить механического мужчину в красном тесте? На раз-два. Вернемся в нашу квартиру. Давай. Где ты вообще обитает вор. он и его соратники. Выдвигаемся. Вперед. Пойдемте на него. А ты знаешь, где вообще куда идти? Да. Сейчас мы ухуярим главного антагониста. Хорошо, я тебя проверял. Здорово. Приезжай. Хорошо. Пацаны, стойте. Кто сделает лейзи, тому 500 рублей. Давайте я. Давай. Я, а не я. Где он? Вот он. Стоять, конечно, путь тяжелый, но это того стоит. Секундочку. Наша квартира. Открывай. Страшно, конечно, но... Все, ни слова. Ты на 30 ты состоишь. Ни слова по-испански. Заходим. Все в киском месте, все в киском месте. Вот реально тихо. О, киска. Хоккей Россия, Канада 4-2 наши проиграли. Ну что там, а, ребят? Вот это папа. What the fuck? Что за блядь? Что за ерунда? Блядь, Что за бред? Просто я Чё? такого никогда Ё, не корный видел. бабай. Они вообще нас слышат? Что это? Мы в танце ночном закружились. Мы больше, чем просто влюбились. Я так тонул в твоих глазах, тебя сжимал рукой. Ведь это наш последний выпускной. Мы в танце ночном закружились. Мы больше, чем просто влюбились. Я так тонул в твоих глазах, тебя сжимал рукой. Ведь это наш последний выпускной. По-моему, это чертова бредятина, пацаны. Вам не кажется, что это у нас тут вот это? Знаете, я тут подумал, Может, да. спать пойдем? Махан, пошли спать, ляжу.
Это какой-то год. Где? Что? Зачем? Какая-то хуйня происходит, парни. Чё? Парни, пойдемте лучше окочуримся пару часов. Пойдемте. Какая-то херобора нездравая. Пойдемте приманем немного. Ебанутые. Виталя молодец. Телевизор наладил. Можно и посмотреть, пока засыпаем. Раздеваемся. А идея-то хорошая на самом деле-то. Давайте все в кучу побросаем, чтобы было прикольно. Да. Класс. Приляжем. Здорово. Здорово. Давно здорово сна давно не было. Да, вот так Здорово. вообще мне нравится спать. Здорово. Строгнем, пацаны. Здорово. Здорово. Класс. Спокойной ночи, парни. Спим. Спим. Ребят, Илюх, спим. Сюда давай. Спите, спите. Снимаю. Где я? Пацаны, где Да тихо, сука, башка болит. Я где? Я где? Мы дома. Где? Вот ты ж. Здрасте. Сука, петух. Вот он дома. Спать вам? Покуролесили, да? Вообще здорово получилось. Ой, вообще класс. Очень класс. Буханули нормально. С утра и до ночи хуячили. Лучше больше не будем портвейн покупать в неизвестных источниках. Почему в стояке же брали? Да какая-то херня мерещится постоянно. Вам тоже это мерещилось? Ну, Да кого это? это из-за портвейна. Галлюциногенный портвейн. А я-то думал, это все по-настоящему. Ребят, кто-то пришел. Никита, это дед твой? Иди быстрее. Два чувака. Привет. Вызвали? Кто? Телекарта. Заказ. Антенну починить надо. Антенны. Вот там. Там? Да? Сейчас подойдите, я посмотрю, телевизор работает или нет. Открывай дверь. Я тут маленько не одет, но совсем Так, не одет. мы можем раздеться. Чай, кофе, потанцуем. Пойдем потанцуем. Делай, телек, делай. Вон пульт, вот пульт. А ему пульт не нужен. Да? Что сломалось-то? Ой, да у вас надо спросить. Это у нас надо спросить. Может, Что там сломалось? Ну, тут провод мне отошел. звонят, так что я отлучусь, ты тут почини пока и все. Ну, проблемка, конечно. Мне кажется, надо вот так сделать. Вот все легко. О, Не получилось. а тебе кажется. Вот он, один стакан. А вот мы выложим из этого стакана все содержимое. Давайте. куда не в одном стакане. Так. Сюда положим. Вот всё. полбира. У нас А вот тут и тоже всё. есть. Зачем меня вызывали-то на? Мы не вызывали, сами приехали. И без всяких ограничений. Короче, можете валить нахуй отсюда. Тарелку, салат. И мы получим здоровую Эй, ты второй дурачок. Ой, заплутал. Ты же заплутал, валить нахуй отсюда. Ай, по ногам наступил. А вы деньги за ложный вызов платите, блядь? Сейчас, подождите. Мне надо трусы денежные переодеть. Сейчас я вам вынесу деньги. Тварь! Да уйди. В компьютер надо уже пойти посмотреть, что там новенького у нас. Так. Оба.
Кто это сделал? Интересно. Ребят,